История философии в Польше. Это первая часть, всего их будет 3. Сразу стоит подчеркнуть, что история философии в Польше прослеживается параллельно с эволюцией философии в Европе в целом. Польская философия опиралась на более широкие течения европейской философии и, в свою очередь, способствовала их росту. Некоторые из наиболее значительных польских работ были сделаны в XIII веке философом-схоластом и ученым Витова, а в XVI веке эрудитом эпохи Возрождения Николаем Коперником. Польша приняла участие в интеллектуальном движении эпохи Просвещения, но все закончилось после раздела Польши в 1772-1795 годах и в целом политического уничтожения, которое продолжалось в течение следующих 123 лет. Период мессианизма. Мессианизм – это религиозное учение о грядущем пришествии в мир, мессии, призванного установить справедливость, мир, покой на земле. Между ноябрьским восстанием 1830 года и январским восстанием 1863 года отражал европейские романтические и идеалистические тенденции, а также стремление поляков к политическому возрождению. Это был период максималистских метафизических систем. Подавление январского восстания 1863 года привело к мучительной переоценке ситуации в Польше. Поляки отказались от своей прежней практики измерять свои ресурсы по своим устремлениям и принялись за тяжелую работу и учебу. Позитивистом, писал друг писателя Болеслава Пруса, Юлиан Ахарович, был любой, кто основывал свое утверждение на поддающейся проверке доказательствах, кто не высказывался категорично о сомнительных вещах и вообще не говорил о тех вещах, которые недоступны. 20 век принес новое оживление польской философии. Интерес к западным философским течениям возрос. Польские философы, прошедшие тщательную подготовку, внесли значительный вклад в специализированные области психологии, истории философии, теорию познания, особенно математическую логику. Ян Лукасевич получил мировую известность благодаря своей концепции многозначной логики и польской нотации, польской записи. После Второй мировой войны на протяжении более 4 десятилетий польские философы и историки философии мирового уровня, такие как Владислав Татаркевич, продолжали свою работу, часто сталкиваясь с трудностями, вызванными доминированием философии, которая была политически навязанной, официальной. Феноменолог Роман Витальд Ингарден провел значительную работу в области эстетики и метафизики в стиле Эдмунда Гуссерля. Его учеником был Кароль Юзеф Войтыла, который стал папой Иоанном Павлом II. Можно сказать, что официальная история философии в Польше началась в XV веке, после возрождения Краковского университета королем Владиславом II Ягелло в 1400 году. Однако истинные истоки польской философии восходят к XIII веку и Витова, который провел часть своей жизни в Италии, в центрах высочайшей интеллектуальной культуры. Помимо того, что он был философом, он был ученым, специализирующимся в области оптики. Его знаменитый трактат «Перспектива», основанный на арабской книге Аль-Хазена «Оптика», был уникальным в латинской литературе и, в свою очередь, послужил источником вдохновения для лучшей работы Роджера Бекона. Кроме того, «Перспектива» Витова внесла важный вклад в психологию. Она утверждала, что зрение само по себе воспринимает только цвета и свет, в то время как все остальное, особенно расстояние и размер объектов, устанавливается посредством ассоциаций и бессознательной дедукции. Концепция бытия Витова была редкостью для Средневековья. Она была неоплатонической. Это была концепция эманации, которая считала излучение главной характеристикой бытия и приписывала излучению природу света. Эта метафизика света склонила Витова к оптическим исследованиям, или, возможно, наоборот, его оптические исследования привели к его метафизики. По словам польского историка философии Владислава Татаркевича, ни один польский философ не пользовался таким авторитетом в Европе, как Витова, который принадлежал к предыстории польской философии. С начала XV века польская философия, центром которой был Краковский университет, развивалась обычным образом. Больше не было выдающихся мыслителей, таких как Витова, но зато были представители всех направлений зрелой схоластики. В физике, логике и этике преобладал номинализм под влиянием французского схоласта Жана Буридана, который был выразителем взглядов Уильяма
Оккама. Буридан сформулировал теорию импульса, силы, которая заставляет тело, однажды приведенное в движение, продолжать двигаться. Его теория импульса была знаменательна тем, что она также объясняла движение небесных тел, не прибегая к помощи духов, которым перипатетики, последователи Аристотеля, приписывали эти движения. Общей чертой схоластов в Польше была склонность к компромиссам. Во второй половине XV века стала доминировать старая схоластика. В этот период томизм имел свой главный центр в Кёльне, откуда он оказал влияние на Краков. Кёльн сохранял мировоззрение Альберта Великого, и таким образом философы сформировали два направления, включавшие томизм и учение Альберта Великого. Томисты проявляли черты неоплатонизма, характерные для Альберта, утверждая эманацию, иерархию бытия и метафизику света. Главными сторонниками томизма были Ян Глаговчик и Михаил Бресловский. Почти в то же время в Польше появился скотизм. Скотизм – направление средневековой схоластики, восходящее к учению Иоанна Дунса Скотта. Альтернативное томизму, когда на рубеже XVI века номинализм возродился в Западной Европе, в частности благодаря Жаку Лефевру, он вскоре вновь появился в Кракове и снова начал одерживать верх над томизмом и скотизмом. Польша проявила себя как отдельный философский центр только на рубеже XV века, в то время, когда творческий период схоластической философии уже миновал. На протяжении всего XV века Польша питала все течения схоластики. С приходом гуманизма в Польше схоластика стала более распространенной, чем в других странах. Действительно, схоластика сохранилась в XVI и XVII веках и даже частично в XVIII в университетах и не только. Конечно, в XVI веке с приходом эпохи Возрождения схоластика пришла в относительный упадок, но во время контрреформации XVII века и даже в начале XVIII века схоластика снова стала главной философией Польши. Дух гуманизма, охвативший Польшу к середине XV века, был не слишком философским. Скорее, он стимулировал лингвистические исследования, политическую мысль и научные изыскания. Но они проявляли философское отношение, отличное от того, что было в предыдущий период. Эмпирические естественные науки процветали в XV веке наряду со спекулятивной философией. Самым ярким представителем Возрождения в Польше был Николай Коперник. Он был не только ученым, но и философом. Коперник наиболее известен как автор гелиоцентрической системы мира, положивший начало первой научной революции. По словам Владислава Татаркевича, он, возможно, был величайшим, во всяком случае, самым известным философом в Польше. Вдохновение для своего кардинального открытия он черпал из философии. Через Марсилио Фичино он познакомился с философией Платона и Пифагора. А из трудов Цицерона и Плутарха он узнал о древних, которые выступали за движение Земли. Возможно, на Коперника также оказала влияние краковская философия. Во время учебы в Кракове он изучал физику, основанную на термине «импульс». Его собственное мышление основывалось на философских соображениях. Он пришел к гелиоцентрическому тезису, к гелиоцентризму так. Не наблюдение, а открытие логического противоречия в системе Птолемея послужило ему отправной точкой, которая привела к новой астрономии. Теория Коперника изменила представление человека о строении Вселенной и таким образом приобрела далеко идущее философское значение. Коперник был вовлечен не только в естественные науки и натурфилософию, но и в философию человека. В начале XVI века Платон, ставший образцом для философии в Италии, особенно во Флоренции времен Медичи, был в некотором роде представлен в Польше Адамом из Ловича, автором книги «Беседы о бессмертии». Однако, в целом, Польша оставалась аристотелевской. Аристотелизм преобладал. Себастьян Петрици в теории познания делал упор на эксперименты индукции, а в психологии на чувства и волю, в то время как в политике он проповедовал демократические идеи. Главной особенностью Петрици было то, что он связывал философскую теорию с условиями практической национальной жизни. В 1601-1618 годах, в период, когда переводы на современные языки все еще были редкостью, он выполнил переводы трудов Аристотеля на польский язык.
Еще одно течение эпохи Возрождения, новый стоицизм, был представлен в Польше польским гуманистом Якубом Горским, автором знаменитой диалектики и многих работ по грамматике, риторике, теологии и социологии. Он склонялся к эклектизму, пытаясь примирить стоиков с Аристотелем. Более поздним представителем стоицизма в Польше был Адам Бурский, смело провозглашавший стоический сенсуализм и эмпиризм, и до Фрэнсиса Бэкона, призывавший к использованию индуктивного метода. Звездой среди плеяды прогрессивных политических философов эпохи Польского Возрождения был Анджей Фрич Маджевский, который выступал за равенство всех перед законом, подотчетность монарха и правительства перед нацией и социальную помощь слабым и обездоленным. Другим известным политическим мыслителем был Лаврентий Гослицкий, наиболее известный в Польше и за рубежом благодаря своей книге «Совершенный сенатор». В ней излагалась точка зрения, за которой книга долгое время была запрещена в Англии как подрывающая монархию, что правитель может законно править только с согласия народа. Гослицкий был человеком дела, за что его высоко ценили современники. Он принимал активное участие во многих реформах, также был убежденным сторонником религиозной толерантности в Польше. После первых десятилетий XVII века войны, нашествия и внутренние раздоры, охватившие Речь Посполитую, привели к упадку философии. Если в последующий период и существовала независимая философская мысль, то только среди религиозных диссентеров, в частности польских ариан, предшественников британских и американских унитариев-идеистов, которые занимали видное место в интеллектуальных и политических течениях XVII, XVIII и XIX веков. Польские диссентеры создали оригинальную этическую теорию, радикально осуждающую зло и насилие. Центры интеллектуальной жизни, подобные центру в Лешно, принимали известных мыслителей, таких как чешский педагог-гуманист Ян Амос Каменский и европейский врач и естествоиспытатель Джон Джонстон. Джонстон был наставником и врачом семьи Лещинских, поклонником Бэкона, экспериментальных знаний, автором книги «Постоянство природы», опубликованной в Амстердаме в 1632 году, чей геометрический метод и натуралистическая, почти пантеистическая концепция мира, возможно, повлияли на Бенедикта Спинозу. В 1689 году Казимир Лещинский, философ и общественный деятель, автор трактата о несуществовании Бога, был обвинен в атеизме и по приговору суда казнен самым жестоким образом. Его судебный процесс подвергался критике и рассматривался как случай узаконенного религиозного убийства в Польше. Рукопись трактата была сожжена. На сегодняшний день известно лишь 5 небольших фрагментов, обнаруженных в 1957 году польским философом и историком атеизма Анджеем Новицким.
продолжаю говорить об истории философии в Польше, это вторая часть. После периода упадка в середине XVIII века польская философия начала восстанавливаться. Центром этого была Варшава. Первоначальный импульс к восстановлению польской философии был дан религиозными мыслителями, членами пиаристов. Пиаристы – это орден бедных регулярных клириков, благочестивых школ во имя Божьей Матери и других учебных орденов. Главным покровителем новых идей был епископ Анджей Станислав Залузский. За схоластикой, которая до тех пор доминировала в польской философии, последовало просвещение. Первоначально основное влияние оказали Христиан фон Вольф и косвенно Готфрид Вильгельм Лейбниц. Избранный король Речи Посполитой Август III Саксонский плюс отношения между Польшей и Саксонией усилили немецкое влияние на Польшу. При последнем короле Речи Посполитой Станиславе II Августе Понятовском правил в 1764-1795 годах, польское просвещение стало более сильным и попало под французское влияние. Философской основой перестала быть рационалистическая доктрина Вольфа, основой стал сенсуализм Этьена Бано де Кандильяка. Важно указать, сенсуализм противостоит рационализму. Основной принцип сенсуализма – нет ничего в разуме, чего не было бы в чувствах. Принцип сенсуализма относится к чувственной форме познания, в которую кроме ощущения и восприятия входит представление. Этот дух пронизывал польскую эдукационную комиссию по национальному образованию, руководящий орган системы просвещения, который завершил реформы, начатые польским педагогом, священником Станиславом Канарским. Члены комиссии поддерживали контакты с французскими энциклопедистами и вольнодумцами, с Даламбером и Кондорсе, Кандильяком и Руссо. Комиссия отменила школьное преподавание теологии и философии. Эмпирическая и позитивистская философия просвещения породила несколько выдающихся польских мыслителей. Наиболее значимыми были Ян Снедецкий, Станислав Вавжинец-Сташец и Гуго Калантай. Хотя они активно работали во времена правления Станислава II Августа Понятовского, свои главные труды они опубликовали только после потери независимости Речи Посполитой в 1795 году. Другим приверженцем эмпирической философии просвещения был министр образования Великого герцогства Варшавского и царства Королевства Польского Станислав Коска-Потоцкий. И этой философии суждено было просуществовать вплоть до XIX века. Хотя с западной точки зрения это была философия уже прошлого, в то же время она была философией будущего. Это был период между Даламбером и Контом. На рубеже XIX века, когда слава Иммануила Канта распространялась по всей Европе, в Польше философия просвещения все еще была в полном расцвете. Кантианство нашло здесь враждебную почву. Еще до того, как Кант был понят, его осуждали самые уважаемые писатели того времени. Однако Анджей Снедецкий был первым уважаемым польским ученым, который в 1799 году поддержал Канта. И применив идеи Канта к естественным наукам, он сделал нечто новое, что было принято и использовано гораздо позже Иоганном Петером Мюллером и другими известными учеными XIX века. Другим польским сторонником кантианства был Иосиф Юзеф Шанявский, который был учеником Канта, но приняв фундаментальные положения критической теории познания, он все еще колебался между кантианским метафизическим агностицизмом и новой метафизикой идеализма. Таким образом, этот человек представил Польше как антиметафизическую метафизику Канта, так и посткантианскую метафизику. В целом, половинчатость была типична для польского кантианства. Можно сказать, что в Польше не было настоящего кантианского периода. На протяжении жизни целого поколения, в период между эпохой французского просвещения и польской национальной метафизикой, шотландская философия здравого смысла стала доминирующим мировоззрением в Польше. В начале XIX века шотландская школа здравого смысла господствовала в большинстве европейских стран, в Великобритании до середины века и почти столько же времени во Франции. Но в Польше шотландская философия с самого начала слилась с кантианством, предвосхитив в этом отношении Запад.
начале XIX века, вслед за поколением, проникнутым идеями просвещения, Польша перешла непосредственно к максималистской философской программе, к абсолютной метафизике, к синтезу, к великим системам, к преобразованию мира посредством философии и порвала с позитивизмом, доктринами просвещения, предписаниями шотландской школы здравого смысла. Рассвет польской метафизики пришелся на период между Ноябрьским восстанием и Январским восстанием и был обусловлен духовными устремлениями политически униженного народа. Метафизика в Польше, хотя и опиралась на немецкий идеализм, значительно отличалась от него. Она была скорее спиритуалистической, чем идеалистической. Для нее была характерна теистическая вера в личного Бога, в бессмертие души и в превосходство духовных сил над материальными. Польский метафизик видел миссию философии не только в поиске истины, но и в преобразовании жизни и в спасении человечества. Философия была пронизана верой в метафизическое значение нации и убеждала в том, что человек может исполнить свое призвание только в сообществе духов, которым является нация, что нация определяет эволюцию человечества. Эти три черты – основание метафизики на понятии души, и на понятие нации возложения на последнюю реформаторско-сатириологических задач отличали польских метафизиков. Некоторые, такие как Юзеф Иосиф Мария Вронский, видели мессию в самой философии. Другие, такие как поэт Адам Бернард Мицкевич, видели мессию в польском народе. Поэтому Вронский и Мицкевич присвоили своим доктринам название мессианизм. Мессианизм стал широко применяться к польской метафизике XIX века, во многом так же, как термин «идеализм» к немецкой метафизике. В первой половине XIX века в Польше появилось множество метафизиков, единодушных в отношении этих основных положений, хотя и разительно расходящихся в деталях. Важную роль в данном движении сыграли польские поэты-романтики, а также религиозные активисты. У философов и поэтов методы рассуждения, зачастую результаты были разными. Поэты стремились создать специфически польскую философию, философы – абсолютную универсальную философию. Философы-сторонники мессианизма знали современную европейскую философию и черпали из нее вдохновение. Поэты создавали скорее примитивную метафизику. Самое важное различие между сторонниками мессианизма состояло в том, что одни из них были рационалистами, другие – мистиками. Философия Вронского была не менее рационалистической, чем у Гегеля, в то время как поэты выражали мистическую философию. Привет! Тема «История философии в Польше» – это третья и последняя часть.
Позитивистская философия, сформировавшаяся в Польше после январского восстания 1863 года, вряд ли была идентична философии Агюста Конта. В ней идеи Конта сочетались с идеями Джона Стюарта Милля и Герберта Спенсера, поскольку интересовало то, что было общим для них всех – трезвое, эмпирическое отношение к жизни. Польский позитивизм был реакцией не только против философских спекуляций, но и против романтизма в поэзии и идеализма в политике. Это было не столько научное движение, сколько литературное, политическое и социальное. Катастрофический исход январского восстания 1863 года породил недоверие к романтизму, отвращение к идеалам и иллюзиям и указал поиски на трезвое мышление и работу, направленную на достижение реалистичных целей. Лозунгом стал органический труд, термин, обозначающий кампанию за улучшение экономики, которая считалась главным условием прогресса. Поляки готовились к работе, изучая естественные науки и экономику. Они впитали биологические теории Чарльза Дарвина, экономические теории Милля, детерминистическую теорию цивилизации Генри Томаса Бокля. В конце концов, они осознали связь между своими собственными убеждениями и целями позитивистской философии Агюста Конта и позаимствовали ее название и лозунги. Это движение широко известно как варшавский позитивизм. Его главным местом был Варшавский университет, главная школа. Был закрыт русскими в 1869 году. Пионерами варшавского позитивизма были скорее естествоиспытатели и врачи, чем философы и тем более журналисты и литераторы. Александр Свентаховский. Свентаховский был бескомпромиссным, критиком устаревших традиций мракобесия, а также сторонником распространения знаний и образования. Петр Хмеловский. Хмеловский был выдающимся исследователем и литературным критиком периода позитивизма в Польше. Он выступал за социальный утилитаризм в литературе и реалистическое восприятие социальной реальности. Как историк, он находился под влиянием философских и эстетических концепций французского критика Ипполита Тена и изучал взаимосвязи между произведениями писателей и их социальной и культурной средой, стремясь найти выражение этих взаимосвязей главным образом в идеологических аспектах произведений. Адольф Дегасинский в своих работах Дегасинский часто затрагивал темы сельской жизни и жителей небольших городов, подчеркивая общую судьбу как человеческих сообществ, так и сообществ животных. Болеслав или Болеслав Прус. Прус разработал оригинальную этическую систему, которая включала в себя утилитаризм. Его публичная лекция 1873 года об открытиях и изобретениях, впоследствии опубликованная в виде брошюры, является замечательным пророческим вкладом в то, что в следующем столетии станет областью логологии, науки о науке. Лидером движения был друг Пруса Юлиан Ахарович, философ по образованию, получивший докторскую степень в Лейпцигском университете в 1872 году. Он писал: «Мы будем называть позитивистом любого, кто основывает утверждения на поддающихся проверке доказательствах, кто не высказывается категорично о сомнительных вещах и вообще не говорит о тех, которые недоступны. Варшавские позитивисты, среди которых были верующие католики, вместе с неокантианцами выступали против мессианизма. Польские кантианцы были довольно слабо связаны с Кантом и принадлежали к позитивистскому движению. Среди них были Владислав Козловский». Его философские взгляды представляли собой синтез позитивизма и неокантианства. Петр Хмеловский и Петр Петрович Масониус, самым блестящим философом этого периода был Адам Марбург. Он был позитивистом в своем понимании философии как дисциплины, в своем бескомпромиссном отказе от спекуляций, а также кантианцем в своей интерпретации сознания и сосредоточении философии на теории познания. Итак, он свел философию к теории познания. Он рассматривал науку как инструмент для упорядочивания предвидения явлений, а также для эффективного действия. Он был сторонником детерминизма. В Кракове Стефан Павлицкий, священник-профессор, преподававший философию в Краковском университете, был человеком широкой культуры, философских наклонностей, но ему не хватало писательского или преподавательского таланта. За время его пребывания на посту профессора философия стала в основном исторической дисциплиной, чуждой тому, что происходило на Западе и в Варшаве. Еще до восстановления независимости Польши в конце Первой мировой войны ее интеллектуальная жизнь продолжала развиваться.
Особенно это касалось Варшавы, где вместо подпольных лекций и тайных научных организаций в 1905 году был создан свободный польский университет, а неутомимый Владислав Верихов в 1898 году основал первый в Польше философский журнал «Философское обозрение», а в 1904 году «Философское общество», в 1907 году Верих основал «Психологическое общество», а затем «Психологические и философские институты». Около 1910 года число профессионально подготовленных философов резко возросло, так как люди, вдохновленные подпольными лекциями Марбурга, шли изучать философию подвластных Австрии, Львове и Кракове или за границей. В Кракове также, особенно после 1910 года, наблюдалось оживление философского движения, особенно в Польской академии наук, где по инициативе Владислава Генриха в 1911 году был создан комитет по истории польской философии. Число философских работ и публикаций значительно возросло. Во Львове Казимир Твардовский с 1895 года стимулировал оживленное философское движение. В 1904 году основал Польское философское общество, а в 1911 году начал публикацию философского движения. Рос интерес к западным философским течениям, активно обсуждались прагматизм и бергсонизм, психоанализ, конвенционализм Анри Пуанкаре, феноменология Эдмунда Гуссерля, Марбургская школа и методологии социальных наук Вильгельма Дельтея и Генриха Рикерта. В то же время на польской земле развивались оригинальные идеи. Те, кто отличился в польской философии в предвоенные годы XX века, сформировали две группы. Одна группа развивалась отдельно от высших учебных заведений и научных обществ и обращалась не столько к подготовленным философам, сколько к более широким кругам. Вторая группа философов, положивших начало польской философии в XX веке, носила академический характер. Появлялись новые философские журналы. Во всех университетских городах создавались философские ассоциации, проводились съезды польских философов. Философия становилась более профессиональной, академической, наукообразной. Характерной чертой межвоенного периода было то, что максималистские метафизические течения начали угасать. Доминирующим стремлением философской теории теперь была не широта, а точность. Это был период специализации, что соответствовало убеждению в том, что общая философия не даст точных результатов, которые можно было бы получить в логике, психологии или истории философии. Несколько человек действительно развивали общее философское мировоззрение, в частности Тадеуш Катарбинский. Он разработал философскую теорию под названием реизм и этическую систему под названием независимая этика. Катарбинский также внес значительный вклад в развитие праксиологии. Станислав Игнаций Виткевич и Роман Ингарден. Во время войны Ингарден перешел на польский язык из солидарности со своей родиной после немецкого вторжения, и в результате его основные работы по антологии остались практически незамеченными и не затронутыми широкой мировой и философской общественностью. В межвоенный период среди философов, членов Польской академии наук были Владислав Генрих, Казимир Твардовский, Лев Иосифович Петрожицкий и представители следующего поколения Константин Михальский. Михальский был одним из ведущих польских исследователей средневековой философии. Главным объектом его исследований была схоластика и номинализм в Польше конца XIV века. Ян Лукасевич. Он работал в области логических проблем индукции и причинности, логических оснований, теории вероятности. Построил первую систему многозначной логики, а с ее помощью систему модальной логики. Разработал оригинальный язык для формализации логических выражений, польская запись, послужившая основой для более известной обратной польской записи. По философским воззрениям позитивист. И Владислав Татаркевич. В общем, исторические труды Михальского произвели революцию в господствовавших взглядах на философию позднего Средневековья. Лукасевич получил мировую известность. Татаркевич был первым, кто подготовил на польском языке крупномасштабную, всеобъемлющую историю западной философии, истории, эстетики, работал над систематизацией концепции эстетики и этики.